Истинные майнкрафтеры представляют. И всем здравствуйте, с вами Никтомс20. Да, это опять я. И это мой какой-то, я точно не помню, какой это мой обзор модов. Ну да ладно, хоть у меня их немного, но я опять делаю мод. Почему у меня не было 2 недели? Или даже 3? Я не мог играть, и в общем у меня не получалось. И видео снять у меня не получалось, у меня не было доступа к этому компьютеру, поэтому это и не было видео. Ну ладно, сейчас не про это. Сейчас давайте я что ли приступлю к моду. А мод у нас сегодня добавляет, знаете что? Нет, не просто. Он у нас добавляет костер. Вот смотрите, крафт. Вот так вот крафтится у нас костер. Подставка для костра у нас так крафтится. Знаете, круто как турист. Плюс добавляет достижения, да. Подпаливается огонь огневом. Я забыл взять кое-что. Нужна. Мне нужна. Пускай будет сыра говядина. На нем еще, в общем, можно готовить еду. Давайте вот начнем готовить. Сюда, как я понимаю, нужно положить уголь. Но вот оно и так горит, даже без угля. Ну, давайте положим сюда уголь на всякий случай. Я не знаю, что это. Или это типа... В общем, я не знаю, что это. Это может для переработки железа. Не знаю, на нем очень быстро можно готовить еду. Давайте попробуем положить сюда. Тут просто можно жарить 2 одновременно. Ну да, оно требует тоже угля, но жарит он очень быстро, как вы видите. Только как-то он слегка еще. Ладно, теперь знаете, что приступим к крафту. Вот так вот крафтится у нас бесконечный костер, да, бесконечный. Как бы странно это не звучало, но так крафтится бесконечный костер. На нем вроде бы как нельзя жарить еду. Что, зажигалки нет? Ну да ладно. Вот у нас еще вот такой вот костер. Точнее, подставка для костра. Вот, он выкидывает уголь даже. Потом берешь сюда, опять ложишь. Гляньте, как быстро. Да, очень быстро жарит. И вот такой вот у нас еще костер. Попробуем, что ли. Нужна зажигалка. Я не знаю, если честно, для чего он. Он вечно никогда не потухнет, вот как этот потух. Он вечно будет гореть, но еду на нем жарить нельзя. Вот в чем его минус. Да, мне такое не нравится. Это лучше очень быстро жарить еду. Смотрите, теперь я могу поесть. Собственно, на этом мод исчерпывает себя. Если вы там не запомнили крафты, все они на сайте, где скачивать. И на этом все. С вами был Никтомс20. Всем до свидания.